Друзья, вот такая у нас погода. Второй день дует вот такой страшный ветер. Все ждем, что он нам надует дождь, но дождя так и нет. Дождя нет уже 2 месяца. Пыль стоит столбом. Вот показываю там вдалеке тополя. Ужасная погода. Орехи опадают, сливы опали. Ой, ветер страшный. Постоянно свет выбивает. Интернета нет сегодня целый день. Вот такое творится под моей сливой. Сколько листвы и сколько слив. Вот столько слив. Всю мою сливу практически обдуло ветром. Оббило ветром, правильно сказать. Муж мой занимался сегодня малиной. Вырезали всю засохшую. Но малина нас не радует. Вот вы видите, засыхают листья. Вот малинка еще есть. Очень много пропало малины. Была сегодня на рынке. Рассказала ситуацию про свою малину, где продают комплексные удобрения. И вот мне продавец посоветовала вот такое удобрение. Сказала, что это специальное удобрение для осени. И обычным дедовским способом взять и, знаете, как сею-вею, посеваю, раскидать под кусты малины. И потом хорошо ее пролить. Сейчас я вам покажу, что здесь в пакете. Вот такое удобрение. Она сказала, что продавец сказала, что эти гранулы быстро растворимые и спасают даже уже практически погибшие кусты. Но посмотрим, испробуем. Посмотрим результат весной. Докупила я еще семена горчицы. Уже я посеяла ее в огороде, и мне не хватило немножко в короба, где были у меня огурцы. Покажу, как взошла моя горчица. Конечно, она взошла неравномерно. Почему-то какими-то пятнами в одном месте есть, в другом нет. Хотя я так аккуратно, хорошо, равномерно ее сеяла. Ой, ветер повалял весь перец. Кусты попадали. Кусты у меня очень высокие. Больше метра. Наверное, тут вот есть куст один вообще 1,40 м я мерила. Еще вовсю перец. Смотрите. Даже вот еще цветет. Вот цветочки. Вот даже и подвязанный был, и все равно, вот смотрите, все повалялось. Землю высушила. Ужасная погода. Вот такие перчины сейчас сорвала. Поломался кустик. Так что урожаем перца в этом году довольна. Собрал муж сегодня немного винограда. Поставили на вино.
Вот уже немножко начал сок пускать. Винограда у нас немного. Ну, чуть-чуть будет вина. Ветер все дует. Я поднялась на второй этаж у себя и покажу вам, как выглядит мой огород. Уже его убрали. Остался вот бурячок с высоты птичьего полета. Вот здесь у меня клубничка. Вот здесь виноград. И вот так неравномерно взошла горчица. Вот так к соседям я подсматриваю. Зашла в дом. И что-то так защемило сердце. Лежат, сидят игрушки моих внуков. Вот такие игрушечки. Мишка тоже какой-то грустный. Ежик тоже. Вот ихние игрушечки. Ну все, друзья. На такой ноте. Пусть это будет позитивная нота. Показываю вам такого большого медведя, который сидит во все кресло и передает всем привет. И до новых встреч!